эфире телеканала «Итоги дня», в студии Надежда Саханская. Вот о чем расскажем вам сегодня. В 2027 году минимальная зарплата может вырасти до 29-31 тысячи рублей. Окончательную цифру назовут в ноябре-декабре. Инвестиции и новые правила игры. Айсан Николаев и Александр Шокин наметили курс на развитие Дальнего Востока. Какие перемены ждут деловой климат Якутии? Усилена работа по обеспечению республики топливом. Ключевые направления: заключения прямых долгосрочных договоров с крупнейшими поставщиками, увеличение объемов и совершенствование механизмов закупки. Летнего повышения коммунальных тарифов не будет. Основная индексация оплаты за ЖКУ перенесена на октябрь. Теплый хлеб, как объятие родного дома. Пекарня с русской печью в Южной Нюе не дает угаснуть уютной традиции. В 2027 году минимальный размер оплаты труда может составить от 29 до 31 тысячи рублей. Об этом сообщил член комиссии Общественной палаты России по общественному контролю Евгений Машаров. По его словам, такой ориентир основан на прогнозе Минэкономразвития и оценках экспертов. Окончательный размер МРОТ на будущий год станет известен примерно в ноябре-декабре, когда показатель будет утверждаться. Машаров напомнил, что МРОТ важен для расчета зарплат, больничных и других социальных выплат. Айсан Николаев провел двустороннюю рабочую встречу с президентом Российского союза промышленников и предпринимателей Александром Шокиным. Они обсудили, как привлечь новые инвестиции на Дальний Восток и упростить налоговые правила для бизнеса. В частности, с Министерством финансов России планируют изменить федеральный налоговый вычет. Так, решение позволит освободить от налога на прибыль не менее 10% средств, которые компании вкладывают в развитие своих производств. Также обсудили новую идею превращать налоговые льготы, которые Якутия дает инвесторам, в долю республики в этих бизнес-проектах, чтобы в будущем пополнять бюджет за счет дивидендов. Безусловно, без приемлемого курса рубля, без привлекательной ставки Центрального банка, это ниже 10%, как минимум 8-10, мы считаем, коридор, который позволяет восстанавливать инвестиционные аппетиты. Сейчас аппетита нет инвестиционного у компаний. Так вот, эти макроэкономические параметры таким регионам, как Саха-Якутия, безусловно, помогут реализовать многие проекты, выйти на лидерские позиции и в инвестициях, и в экономическом росте. Также в Якутске состоялось заседание Координационного совета промышленников Дальнего Востока. Участники обсудили работу территории опережающего развития, новые льготы для бизнеса и повышение социальной ответственности компаний. Главными темами диалога власти и предпринимателей стали развитие инфраструктуры и транспортной логистики. Регион делает ставку на ускоренное строительство объектов, что приводит к значительному промышленному росту. Объем инвестиций в Якутию остается на чрезвычайно высоком уровне, свыше 780 миллиардов рублей за прошлый год. Мы главные усилия направляем на развитие энергетической и транспортной инфраструктуры. Строится сейчас одновременно несколько крупнейших объектов электрогенерации общей мощностью более 2 гигаватт. Строятся крупнейшие транспортные объекты, такие как Ленский мост. И, конечно, это все вкупе дает такой, знаете, эффект в виде развития промышленности. Промышленный рост Якутии за 5 месяцев составил 2,8%. На заседании затронули и вопрос освоения природных богатств Дальнего Востока. Представители крупного бизнеса сошлись во мнении, что помимо огромных возможностей, это направление несет и серьезные вызовы. В числе главных проблем – жесткий кадровый дефицит, а также недостаточная плотность дорог и электрических сетей. Предприниматели предлагают активнее развивать государственно-частное партнерство и улучшать меры господдержки. Главный драйвер – это, конечно, практически неограниченный потенциал природный Дальнего Востока. Несколько цифр. Дальний Восток – это 80% добычи алмазов, это 46% добычи золота, 66% по серебру, 80% Урал, 98% практически все это олово и так далее. Поэтому освоение данных природных богатств является и возможностью, и вызовом, с которыми мы сталкиваемся.
Также глава Якутии провел рабочее совещание, где обсудил с правительством самые насущные вопросы от полей заправок до строек и новых льгот. Главная задача сейчас – обеспечить аграриев топливом, особенно в Южной Якутии, чтобы уборка урожая не останавливалась, а люди могли спокойно заправлять машины. Отдельный контроль за Верхоянским районом, где после сильных дождей возможны паводки. Важно быть готовыми оперативно помочь жителям. Параллельно власти запускают информирование о новых возможностях. Например, ипотечные каникулы теперь доступны семьям при рождении или усыновлении второго и последующих детей. Автозаправочные станции Якутии работают в штатном режиме. Для стабилизации поставок топлива принимаются дополнительные меры, а в регионе продолжается ежедневный мониторинг ситуации. Как сегодня складывается ситуация на заправках республики, расскажет Лилия Бурцева. В правительстве республики отмечают, что специалисты совместно с профильными ведомствами и поставщиками ежедневно отслеживают ситуацию с топливообеспечением. Попрошу понять нас правильно, в связи с чем вводятся данные ограничения. И на сегодняшний день руководством республики, и в том числе сегодня на совещании на оперативном штабе тоже задача поставлена без лимитирования обеспечить и экстренные службы. Мы постоянно в штабном режиме вместе с нашими коллегами из органов и исполнительной власти в ежедневном режиме отслеживаем полностью эту ситуацию по топливообеспечению в нашей республике. Несмотря на введенные ограничения, на большинстве автозаправочных станций Якутска ситуация остается спокойной. В частности, на АЗС, расположенных на Вилюйском тракте, скопления автомобилей не наблюдается. Многие автомобилисты отмечают, что как такового ажиотажа нет. Заправляемся почти каждый день, но пока цены разные, и все нормально. В связи с положением мы тоже учитываем, какое положение стоит. Поэтому держимся. Каждый второй день по 20 литров. Но очереди есть. Ничего страшного, терпимо. Каждый день. Каждый день? А вот бывало такое, что вот нехватка, допустим, или в очередях стоите долго? Нет, хватает. Я мало катаюсь. Также и в районах республики. Жители отмечают, что серьезных перебоев с топливом пока не испытывают, и обстановка остается стабильной. У нас все нормально. Благодаря тому, что мы живем около федеральной трассы, все хорошо работает. Совсем не так, как пишут в новостях в соцсетях. Наверное, в других регионах и правда сложная ситуация, но у нас в Якутии нормально. Все равно на заправочных станциях постепенно поднимается цена. Но на заправке, где я заправляюсь, цены еще не поднялись, и это хорошо. Сегодня заправился без очереди, очереди нету. На 1000 рублей заправился. Пока проблем нету, по-моему. Все заправляются, приезжают. Нормально. Для стабилизации ситуации в Якутию организован дополнительный завоз бензина и дизельного топлива железнодорожным транспортом. Власти региона совместно с федеральными органами, нефтяными компаниями и поставщиками продолжают в ежедневном режиме контролировать поставки и уровень цен на нефтепродукты. Лилия Бурцева, Иван Саракаумов, Якутск. На реке Индигирки и ее притоках прогнозируется ухудшение паводковой ситуации из-за сильных дождей. У села Имикон уровень может достигнуть критического порога. Служба спасения Якутии призывает туристов и жителей соблюдать меры предосторожности. Отложите сплавы и водные походы, не разбивайте лагерь у воды в низинах, уточняйте состояние дорог перед выездом. Спасатели настоятельно рекомендуют воздержаться от посещения прибрежных зон до стабилизации обстановки. Летнего повышения коммунальных тарифов в Якутии в этом году не будет. Основная индексация оплаты за ЖКУ перенесена на октябрь. Это плановое решение правительства страны, направленное на равномерное распределение нагрузки на семейный бюджет в течение года. Январская корректировка на 1,7% уже учтена в платежках. Следующее изменение тарифов произойдет с 1 октября. Его параметры находятся на жестком контроле Федеральной антимонопольной службы. Середина лета – время отпусков, пикников и прогулок на природе. Но вместе с хорошей погодой наступает и сезон повышенной активности клещей. Как защитить себя, что делать при укусе и почему важно не терять время, расскажем далее. Клещи активны с апреля до первых осенних заморозков. Наибольшую опасность они представляют в мае-июле. Однако риск укуса сохраняется практически весь теплый сезон. Как только почва прогревается до 5-7 градусов, начинают фиксироваться первые обращения пострадавших.
Клещи опасны не самим укусом, а тем, что могут переносить серьезные инфекции. Среди них клещевой энцефалит, боррелиоз, эрлихиоз и анамплазмоз. Поэтому даже после одного укуса важно внимательно отнестись к своему состоянию. Если клещ все же присосался, его необходимо как можно скорее удалить. Лучше всего обратиться в медицинское учреждение, поликлинику, травмпункт или санитарную службу. Получить первичную консультацию можно по телефонам 103 или 112. После удаления клеща его рекомендуется отправить на исследование, а пострадавшему находиться под медицинским наблюдением. Если возможности обратиться к врачу нет, клеща можно удалить самостоятельно. Главное – действовать аккуратно и не откладывать процедуру. Самый удобный способ – использовать пинцет. Захватите клеща как можно ближе к хоботку и медленно извлеките его, слегка вращая вокруг своей оси. Обычно достаточно нескольких оборотов, чтобы полностью удалить его. Если пинцета нет, подойдет и прочная нитка. Ее завязывают у основания клеща и осторожно, без резких движений, вытягивают его вверх. В крайнем случае можно удалить клеща пальцами, обернув их чистым бинтом или салфеткой. После процедуры обязательно вымойте руки и обработайте место укуса антисептиком. Очень важно не сдавливать тело клеща и не пытаться резко его выдернуть. Это увеличивает риск попадания возбудителя инфекции в ранку. Извлеченного клеща лучше поместить в герметичную емкость кусочком слегка влажной ваты или салфетки и в течение 2 суток доставить его в лабораторию для исследования. Если сделать это невозможно, клеща следует уничтожить. При необходимости врач назначает экстренную профилактику. Она применяется прежде всего для предупреждения клещевого энцефалита и наиболее эффективна в первые часы после укуса. Решение о лечении принимает только специалист. Еще один надежный способ защиты – вакцинация против клещевого энцефалита. Она особенно рекомендуется людям, которые живут или работают в эндемичных районах, а также тем, кто часто бывает в лесу – туристам, охотникам, рыбакам, дачникам и работникам лесного хозяйства. Полный курс вакцинации состоит из нескольких прививок, а первую вакцинацию желательно начинать заранее – осенью или зимой, чтобы иммунитет успел сформироваться к началу сезона активности клещей. Ревакцинация проводится через год после второй прививки, а в последующем каждые 3 года. Людям старше 60 лет ревакцинацию рекомендуют проходить также каждые 3 года. Лучший способ избежать укуса – профилактика. Отправляясь в лес или парк, выбирайте закрытую одежду и обувь, а также головной убор. Предпочтение отдавайте светлым вещам, на них клеща будет легче заметить. Используйте репелленты, после прогулки обязательно осматривайте себя, детей и домашних животных. Простые меры предосторожности помогут сделать отдых на природе безопасным. В селе Южное Нью-Эленского района на протяжении длительного времени работает единственная в районе пекарня с русской печью, которая обеспечивает ароматным вкусным хлебом большую часть жителей села. Да и приезжие спешат приобрести свежие румяные буханки. Принадлежит она предпринимателю Дмитрию Поличенко. Руководитель не планирует в ближайшей перспективе закрывать это производство, хотя проблем с ним хватает. Главным специалистом, от которого зависит качество свежеиспеченных булок хлеба, является Алена Иванова. Уже в течение 20 лет изо дня в день она выполняет эту довольно тяжелую работу. Каждый день выпекаем порядка 300 булок. Белый, черный, да? Белый, серый, да. Выпечку, батон, все. Печки, которые топятся дровами, печное, да. Хлеб на дровах. То есть он особенный? Да, он особенный, конечно. Все вручную делается. И раскидывается вручную, и выпекается, и все, и ставится, все вручную. Количество выпекаемых буханок зависит от спроса. В среду, когда мы посетили пекарню, из горнила печи Алена достала 200 пышущих жаром буханок хлеба и 20 ароматных батонов. Когда много заказов, пекарь выпекает и порядка 300 буханок. Также более 50 штук различных булочек. На прилавок хлебобулочная продукция поступает в полдень и вмиг раскупается. Много людей заказывают хлеб везде. Приезжают с города, с соседних деревень, все. Пользуются спросом, да. То есть вся дневная партия уходит, да? Ну, уходит, да, конечно. Еще заказы есть. Рабочий день Алены начинается около 5 часов утра, ведь сначала нужно прогреть помещение, чтобы тесто набухло и поднялось. Она сразу же закладывает в печь дрова, разжигает их и пока поленья прогорают, замешивает тесто. Когда оно поднимается, начинается процесс формовки, а там уж и печь доходит до нужной кондиции. И стопка тоже требует определенных навыков. Нужно даже не знать, а чувствовать, в какое время и куда необходимо сдвинуть горящие дрова, чтобы печь прогрелась равномерно.
Сельская пекарня сегодня принадлежит Дмитрию Поличенко. Он приобрел ее 4 года назад. Сегодня молодой человек старается сохранить производство, хотя проблем хватает. На данное время все сложно работать, необходимо дополнительное оборудование, тестоделители, чтобы уменьшить работу пекарю. Ну вот, необходимо приобретение данных оборудований. Пекарь у меня тут один. Необходим дополнительный пекарь. Ну, в селе в этом у нас пока нету никого, кого можно было поставить. Несмотря на сложности, закрывать производство Дмитрий не планирует. Наоборот, намерен закупить дополнительное оборудование и принять на работу еще одного пекаря. И, конечно же, увеличить объем выпускаемой продукции. Светлана Балеева, Ленск. Для участников СВО и их детей в колледжах запущен механизм первоочередного зачисления на бюджет. Помимо гарантированных мест и возможности бесплатно получить второе образование, студенты этой категории получают повышенные стипендии и бесплатное жилье. При этом сами учебные заведения стали мощными центрами поддержки. Студенты плетут маскировочные сети, помогают семьям бойцов в быту и отправляют на передовую гуманитарные грузы. Будущие специалисты применяют на практике свои профессиональные навыки, шьют экипировку по индивидуальным лекалам, а молодые ювелиры изготавливают для ветеранов традиционные обереги. Участники специальной военной операции вправе получить второе среднее профессиональное образование на бюджетной основе, что закреплено в актуальных редакциях Федерального закона 273 об образовании в Российской Федерации. И следует отметить еще получение образования по целевому договору. И здесь у нас указ главы Республики Саха-Якутия номер 80 от 21 октября 2022 года о мерах поддержки участников специальной военной операции и членов их семей в период проведения специальной военной операции, также закрепляет право первоочередности получения образования по целевому договору. Якутский фильм стал победителем международного кинофестиваля. В июне этого года картина режиссера Эдуарда Новикова «На краю света» завоевала гран-при «Гранатовый браслет» на 32-м фестивале литературы и кино в Гатчине. Об этом подробности в следующем сюжете. Международный кинофестиваль «Литература и кино» ежегодно проводится в Гатчине, столице Ленинградской области. Якутский фильм «На краю света» в этом году стал частью этого масштабного события. Он снят по одноименному произведению писателя Николая Лескова, который затрагивает историю становления православия в Якутии. Режиссер Эдуард Новиков отметил, что идея этого фильма пришла к нему давно. Таких фильмов, по идее, у нас нету, поэтому мы решили именно вот эту тему раскрыть. Ну, для себя мне интересно было, потому что я сам родился в советское время, и когда в советское время не было вот понятия религии, поэтому, наверное, взялся за эту экранизацию этого рассказа. События фильма происходят в первой половине XIX века. Архиерей Амвросий отправляется в Нижнюю степь к новокрещенным тунгусам в сопровождении опального монаха Кириака. Историческая драма повествует о столкновении христианской веры и язычества народов Севера. Чтобы точно передать историю зрителям, съемочная команда за 2 года посетила самые дальние уголки республики. Крещеный ты или нет? Не, батюшка, моя не крещена. Я играл одну из главных ролей Гарпуни. Это эвенский молодой человек. Съемки проходили в основном в Тампонском районе. Там у подножия гор вместе с этими совенами местными, со стадом. Там жили в палатках, около 2 недель жили. Это не первая крупная победа Эдуарда Новикова. Ранее, в 2018 году, другой фильм режиссера «Царь-птица» вышел победителем на Московском кинофестивале. Якутское кино развивается, много молодых кинорежиссеров, фильмы снимают и сейчас участвуют в разных, не только российских, и разных международных кинофестивалях. Призы получает, развивается кино, якутское кино. Я рад этому. Кроме того, исполнитель роли Амвросия Сергей Перегудов стал лауреатом в номинации «Лучшая мужская роль». Для самого режиссера экранизация рассказа Лескова стала не просто очередной строчкой в фильмографии, а результатом глубоких личных поисков. Диана Антонова, Владимир Павлов, Артумен Наговицын, Якутск.
В Нерюнгринском районе для ребят распахнул двери второй сезон летнего оздоровительного лагеря «Галактика». Школы, спортивные и культурные учреждения сплотились, чтобы подарить юным жителям района незабываемое лето. Продолжат наши коллеги из Нерюнгри. Ключевая тема второй смены – дружба народов. Она гармонично перекликается с годом единства народов и годом культуры. Каждый из 14 отрядов выбрал народ, чье культурное наследие предстоит изучить. Ребята с энтузиазмом погружаются в историю и традиции, готовят презентации, мастер-классы и творческие номера. У меня в отряде 25 детей. Мы представляем страну Белоруссию. У нас очень много планов, очень интересные номера. В частности, к этому представлению, которое мы очень долго готовили. Дети очень сильно заряжены, и это вдохновляет безумно на эту смену и какие-то творческие мероприятия. Старт этнической программы получился ярким. Первые творческие номера, раскрывающие колорит разных народов, горожане увидели на торжественном открытии в парке «Культурный». У нас традиционно каждый отряд представляет свой отряд название, девиз и, конечно же, каждый отряд творческий номер. Я считаю, что каждый ребенок должен получить свою минуту славы, поэтому чем больше номеров, тем больше детей выйдет на эту сцену. И, я думаю, станет более творческим. Смена продлится 21 день. Под чутким присмотром опытных педагогов и вожатых ребят ждет насыщенная программа. Творческие мастерские, спортивные состязания, экскурсии, профориентационные встречи, а также походы в музеи и библиотеки. Особое внимание в расписании уделено этнокультурным мероприятиям. Запланированы встречи с носителями традиций, выставки предметов быта и ремесел, а также большой итоговый фестиваль, где отряды представят результаты своей исследовательской и творческой работы. Организаторы уверены, что такая программа не только сделает каникулы яркими и полезными, но и поможет детям лучше понять многообразие культур, научиться ценить традиции и находить точки соприкосновения между разными народами. Екатерина Павлова, Захар Головин, Нерюнгри. Международная федерация гимнастики поприветствовала решение МОК о снятии ограничений с российских спортсменов и восстановлении членства Олимпийского комитета России. Спорт должен оставаться нейтральной платформой, способствующей единству, справедливости и взаимному уважению. Напомню, еще в мае исполком федерации снял ограничения с российских атлетов и допустил их турнирам с флагом и гимном. Международная федерация намерена продолжать сотрудничество с МОК и олимпийским движением. Таким увидели этот день наши корреспонденты. Мы продолжаем следить за развитием событий. Я с вами прощаюсь. До встречи в дальнейших эфирах.